Я Константин Тумбинский, и это сборка переднего колеса. Мы решили собрать колесо на хабе от Yamaha SR500 по 2 тормозных диска, в которые уже запрессовали подшипники в отдельном видео. Алюминиевый обод под широкую спортивную резину и нержавеющие спицы изготовлены по спецзаказу LSL. Внешние спицы имеют угол изгиба 90 градусов. Под ниппели желательно использовать подходящую отвертку и качественный плотный ключ. Обтягивать и править колесо удобно на балансировочном стенде. Сперва всовываются внутренние спицы во внешний фланец хаба через одно отверстие. Далее они закручиваются, чтобы было легче накинуть обод. Первая спица вставляется в ближайшее от соска отверстие нижнего ряда, оно справа. Каждая следующая через 3 отверстия на ободе. Это нестандартная схема спицовки, которая не подойдет для большинства колес. Далее устанавливаются внутренние спицы другого фланца. Они вставляются в отверстие дальнего ряда на ободе так, чтобы образовывать 2 креста со спицами противоположного фланца. При этом ее необходимо отгибать, чтобы подвести к отверстию. Вот первое пересечение и второе пересечение со спицами противоположного фланца. Остальные спицы устанавливаются через одно отверстие на фланце и через 3 на ободе. Для установки последней спицы требуется открутить одну спицу противоположного фланца. Вот что должно получиться. Теперь устанавливаются внешние спицы. Перепутать порядок невозможно, так как каждая спица подходит только в одно отверстие. Сложность заключается в том, что ниппели очень плотно входят в отверстие, и хаб не получается сильно сдвигать. Приходится подбивать ниппели и толкать хаб, чтобы завести каждую следующую спицу.
С обратной стороны еще сложнее, потому что хаб неподвижен. Спицы необходимо сгибать, при этом нужно держать колесо, чтобы оно не сместилось и спица не поцарапала обод. Теперь оно устанавливается на стенд и равномерно обтягивается. Задача на этом этапе посадить ниппели. Они равномерно по кругу закручиваются отверткой. Некоторые входят очень туго, так что имеет смысл использовать смазку. Чтобы ниппели сели, их пришлось закручивать практически до конца резьбы на спицах. Далее все спицы равномерно обтягиваются. На этом этапе мы больше ориентировались на количество выступающих витков резьбы, чем на силу затяжки ниппеля, так как она может создаваться не натяжением спицы, а трением ниппеля об обод. Если обтягивать колесо равномерно, не торопясь, то радиального биения не будет. Для исправления торцевого биения мы искали наиболее выступающий сектор обода, в котором ослаблялись спицы внешнего фланца и подтягивались спицы внутреннего. При правке желательно оценивать границы сектора, в котором центральные спицы подтягиваются сильнее, чем крайние. Это делается с обеих сторон обода.
процессе мы рекомендуем больше отдыхать, чем работать, не пытаясь сделать все за один подход. У нас на работу ушло несколько часов. При правке также необходимо контролировать смещение хаба относительно обода вдоль оси колеса. Для этого нужен зонтомер, но у нас его нет. Это смещение легко оценить на установленном колесе. Если колесо будет не по центру вилки, то необходимо ослабить все спицы внешнего фланца и подтянуть все спицы внутреннего в сторону смещения. На ободе отмечено место сварного шва, в котором он на миллиметр уже. Это в пределах нормы. Из-за этого есть короткое бьение на каждом круге, которое мы не учитываем. Производитель дает допуск 1 мм на радиальное и торцевое биение. Лучше стремиться к идеальному результату, но при эксплуатации это не ощущается. Такой диск позволяет установить на наш коферейсер спортивную резину 120/70. Это была спецовка колеса. Подписывайтесь на канал и следите за проектом Stantex Club.